Всем привет! Вот такой вот каминчик у меня вот стоит дома. В прошлом году я его смастерила сама. Где-то увидела в интернете, что делают камины, увидела из коробок, из пустых. На следующий же день у меня появилось много в доме коробок, из которых я начала мастерить этот камин. Время у меня было уже совсем-совсем мало, потому что уже было, наверное, может, число 25-26 декабря. В то время я еще работала, и поэтому занималась вечерами по ночам. Но быстро-быстро я смастерила этот камин. И к Новому году дети пока приехали, я уже доклеила последний плинтус, как попало, можно сказать. Верх вообще не обработала. Под руками у меня больше ничего не было. Единственное, что я к этому камину купила, это клей. Остальное все у меня нашлось быстро дома. На чердак полезла, где-то какие-то нашла панельки. Эти панельки, вот из этих панелек, как назвать, делают подвесные потолки. Кто-то когда-то мне раньше отдал их, может быть, я что-то смастерю. И так они у меня лежали на чердаке. Достала эти панели и начала мастерить. Основа у меня этого камина – это пустые коробки. Я их там быстро склеила. И немножко, конечно, теперь я хочу его подреставрировать. Сейчас я поближе вам покажу. Вот видите, как вот он ближе, я когда показываю, она как-то камера лучше передает вот это вот качество этого камина. Ну, вот этого материала, из чего сделан у меня камин. Как-то вот лучше. И вот так вот в оригинале, конечно, смотрится лучше. Ну вот. Давайте я вам покажу. Вот верх. У меня здесь просто я вот тогда бросила такие же листы. И даже здесь вот шовчик. Сюда я хочу сделать деревянный верх. Немножко сделаю выступы. Вот это вот я все уберу. Плинтус. Сделаю сюда новые обрамления плинтуса. Я сначала хотела заменить эти плиточки. Но оно как-то, знаете, вот в оригинале оно придает какой-то вот старины и смотрится очень красиво. И поэтому я их просто слегка чуть подкрашу. Эти плиточки заменять не буду. Немножечко провис вот эта стеночка камина, или как сказать. В общем, если вы будете делать, обязательно укрепляйте низ камина. Неплохо укрепленный внизу. Я помню, там, по-моему, я банки майонезные быстро-быстро поставила, чтобы оно немножко держалось. И все. Вот эта вот решеточка, она у нас нашлась где-то в гараже у мужа. Она быстро покрасилась. Это раньше, помните, цветы висели. Вот так что, вот, может быть, у вас что-то такое наподобие дома. Можете это тоже применять. Делать камин из пенопласта хорошо смотрится. Утепляют сейчас дома. Вот такими тоже блоки продаются, такие вот листы утеплителей. С них тоже очень красиво делаются камины. Очень легко нарезается. Вот эти, между прочим, плиточки, они продаются в Леруа Мерлен. Вот такие вот. Смотрите, вот такие вот листы, они продаются в Леруа Мерлен. Но у меня вот они старенькие, сами даже вот видите, что там желтизна, но красится очень хорошо. Сразу становится беленький, свеженький, поэтому я не заострялась. Мне нравится. Здесь вот еще хотела плинтус, это у меня тоже было по-быстрому все сделано. И так приляпано. Раньше у меня здесь лежали камни и просто лежала гирляндочка. Но камни, конечно, придавали красоту такую, но не было никакого такого эффекта красивого. Но когда зажигаешь вот эти свечи, это мне Милана посоветовала, говорит: тетя Наташа, давайте поставим свечи. И мы поставили свечи и зажгли камин. Это все, камин засверкал совсем по-другому. Поэтому ни в коем случае теперь свечи убирать я отсюда не буду. В общем, вот такие планы. Нам нужно поменять верх. Кое-где поменять плиточку. Где-то что-то не нравится, подклеить, подкрасим. Поменяем плинтус кругом и укрепим вот эти стеночки. Но сейчас я покажу, что мне потребуется для реставрации нашего камина. Значит, вот такой плинтус я купила. С шириной он, наверное, сейчас я вам скажу так, 6 сантиметров. Шириной он, наверное, 6 сантиметров. Это я вот пущу его сюда наверх, значит, вот этот плинтус. Сделаю вот сюда вот еще рамочку небольшую, здесь вот обрамление сделаем, небольшую рамочку.
И брусочки мне понадобятся для укрепления наших стеночек. Но посмотрю, получится у меня укрепить их или нет. Потому что даже, может быть, они и не поднимутся. Все-таки прошел год. Вот такие вот две досточки у меня нашлись дома, в гараже. Но это вот какие-то полочки, что ли, были раньше или что, я не знаю. В общем, ну, будет, конечно, у меня все равно со швом вверх. Но ничего страшного, потому что там у нас будут стоять всякие сувенирчики и все там прочее. Так, вот эти дырочки я, наверное, зашпаклюю. Ну, не наверное, обязательно я их зашпаклюю. Сейчас мы перевернем наш камин и посмотрим, как мы сможем там укрепить эти наши стеночки или нет. Ну, я так думаю, что у нас должно получиться. Это я пока не буду отрывать, потому что он сейчас как раз у нас сделает опору на этот плинтус. Решеточку убираем. Но она у меня была еще плохо прикреплена здесь, поэтому я еще сделаю на нее крепление. И убираем наши свечи. Гори, гори, моя звезда. Так. Горели венчальные свечи. Свечи горят, надо бы как бы что-то мне придумать сюда, чтобы вот капает воск сюда, сливается иногда. Что-то придумаем, может не придумаем. Ну, в общем, начинаем. Вот так вот камин я перевернула. И у нас здесь вот такая бяка оказывается. Но зато снаружи как красиво смотрелся. Теперь нужно, значит, сейчас распакую здесь это все. И посмотрю. Ну да. Мои майонезные ведерочки, которые сдвинулись. Вот, я их тут... Вот такие майонезные ведерочки служили опорой. Ну, я вам говорила, что смастерила его за 2 или 3 дня. Сейчас я это все удалю. Вырежу брусочки. Ну, конечно, не я, муж поможет. Это явное дело. По такой части, по дереву я пока так, ну, чуть-чуть, но не очень. Как летун говорит, я не очень, так и я. Поэтому сейчас муж мне вырежет брусочки. Мы сделаем опору. Укрепим немножечко низ, потому что низ у нас ужасный. Вот просто картоночка на скотче и все. А здесь вообще пустые коробки. И вот немножечко изнаночку тоже, ну хотя бы может быть белой бумагой я обклею, картоночкой белой, чтобы было немножко эффективнее. Брусочки мы не стали делать. Я мужу показала свою конструкцию, когда перевернули камин. И он сказал, здесь не нужны никакие брусочки. Сделал мне, вот смастерил по-быстренькому вот такой вот самолет. Если, говорит, нужна легкая конструкция, зачем, говорит, здесь бруски тебе какие-то ложить? Здесь у тебя веса почти всего ничего. В общем, вот так вот я его пристраиваю сейчас. Как раз он у нас ложится и как раз сядется. И немножко он подтянуть должен все-таки у нашу эту вот. И станет как раз вот у меня все ровненько. Мы сделали это одну часть, но сюда не нужно ничего. Он сказал, говорит, что-нибудь легкое, говорит, туда набей, какой-нибудь картон или что. Поэтому я сейчас нарежу картон, заверну его и вот сюда просто порасставлю и проклею наше дно. Шовчики все проклеиваю дополнительно еще клеем. Фикс прайс клей, дешевый, но хороший. А в основном все так держится, все хорошо. Изнаночку еще чем-нибудь здесь, наверное, пройдусь свеженьким. Вот немножко, пускай здесь схватывается у нас. Сейчас схватится, и тогда сделаем дно. Вниз мы решили еще фанерку прикрепим сейчас. Такую, не фанерка, а арголит. Тоненький такой. Так, сейчас быстренько обклеим изнаночку, чтобы она у нас была покрасивее. Главное, что свеженькая, чистенькая, как будто бы новенький сделали. Клей ПВА обыкновенный у меня с фикс прайса. Поиграем в снежочки. Оп. На улице сегодня ветер невозможный. Ведерочка попали.
Изнаночку обклеили, беленько, свеженько, чистенько, замечательно. Все у нас тут прочно стоит, ничего не сломается. Мы сейчас сделаем изнаночку и перевернем. Все у меня ровненько. Так, вот это я все удаляю, потому что мне не нравится. Так, вот эти вот части мы, по всей видимости, наверное, тоже вырежем новые. Кирпичики, которые нам нужно заменить, я их сейчас аккуратненько оторву. Ну, вот видите, они прям хорошо разъединяются, прям замечательно. Они, наверное, скорее всего, второй слой у меня был наложен просто так. Я вот смотрю, да, он даже был не приклеенный, а приклеены только вот эти диски. И то. Так, вот смотрите, поэтому у меня очень хорошо разбирается мой камин. Можно запросто заменить досточки. Так, крайние мы не будем трогать, мы их сейчас просто подклеим. В принципе, наверное, даже я, может быть, и вот этот кирпичик подклею. Что-то он мне не нравится. Так. Вот этот кирпичик я, наверное, еще подклею тоже. Краешки я обрезаю. Нарезаю ширину нашего кирпичика. Продаются такой материал продается в Леруа Мерлен, я видела. Не знаю, какая цена, не могу вам сказать. Но смотрится как вот кирпич, прям замечательно. Ну, наверное, обращали внимание, вот были такие раньше в Сберкассе, например, вот у нас были навесные потолки. Сейчас не знаю, какие там сейчас. Вот. Так, смотрите, вот отрезалось все ровненько, хорошо все. Вот когда будете резать, ножик держите прямо, чтобы он не было вот так вот скоса. Если будет немножко скос, потом вот она, вот эта щель, ее у меня даже в некоторых местах я еще не знала, в некоторых местах я не могла подогнать. Срезала потом, а получается тогда шов очень широкий, он нам такой не нужен. Так. Прям ровненькие, я их нарезать не буду. Примерно. Смотрите, вот такие вот штучки я нарезала, кирпичики. Имитирует хорошо кирпич. Вот. Даже подумываю сделать стеночку. Не знаю. Мне очень нравится. Так, клей у меня уже разогрелся. Подогнала рядочек. И приклеиваю. Чуть прям клеем. Вот так вот. И он у меня уже вот готовенький. И быстро раз и все. Вот видите, я сделала скос. Вот как показать вам. Так, как показать? Вот здесь прямо сюда. И вот так вот он у меня стоит. И уже вот он не ложится. Это вот краешек. Вот этот краешек надо срезать. Так, ну все, подремонтировали мы там низочек весь. Теперь я его весь покрашу, обновлю. Краска у меня фасадная. Белая фасадная красочка. Высох наш камин. Плиточки везде поменяла, где чем нужно было. Где чуть-чуть подкрасила побольше. И, в общем, вид стал хороший. Будем ложить верх, деревянный верх. Выравниваю, чтобы у меня было все ровненько. Одну половиночку я убрала. Сейчас приклею заднюю половиночку, а потом буду клеить переднюю. Так, верхушечка вроде ровно у меня получилась. Теперь сажаю боковушки. Так, гоняю вторую сторону. Так, тяжеловатенько.
Ну вот, что-то вот мне прям вот тут не нравится. Что-то мне тут вот как-то не то, не садится как надо. Сейчас нарежу вот такие вот декоративные штучки из панели. Сделаем обрамление на саму топку камина. Так, нарезала вот такие декоративные штучки. Вроде как они у меня ровненькие. Я сейчас вот здесь краешек вот этот вот весь сделаю чистеньким, чтобы у нас вот это вот все, шовчики вот эти все сейчас закроем. Горячий пистолет нам в помощь. Решеточку старую возвращаю на место. Она у меня была просто прямо стояла, и все. Я не знала, ну не думала, что она может так согнуться. Обляпала уже немножко пылью. Ну ладно, вытерем все. Так, и взяла ее, немножко попробовала и согнула. И она у меня так оригинально согнулась. И так она у меня здесь подошла шикарненько. Сначала я хотела делать какие-то скобы или что, но я даже и ничего так трогать не буду. Посмотрите, как она сюда встала прям хорошо. Промажем шовчики наши. Затиркой нашла какую-то дома затирочка была. Уже не поехала в магазин. Думаю, затирочка это даже еще и лучше, чем шпаклевка. Она будет, она там какого-то тройного проникновения у меня. Подкрашу чуть-чуть. Так, лишнюю красочку я сейчас удалю бумажной салфеточкой. Она нам здесь не нужна. Верхушечка у нас подсохла. Все хорошо. Ничего не стало даже заметно, что у нас тут были дырочки, что мы их зашпаклевали. Теперь сюда я поставлю обналичник и приклею его на горячий клей. Ну вот так вот у нас получается. Сейчас мы еще его поставим на место и отделаем боковушечки. Ну, красиво получилось, очень нравится. Ну и помучились мы с ним немножечко, да. Ну вот мы закончили реставрацию нашего камина. Я вам сейчас ее поближе покажу. Ну, мне даже язык не поворачивается назвать его фальш-камином. Это до того красиво, до того получилось стильно и хорошо. И вот эти вот кирпичики, чуть-чуть ободранные, придают нам вот эту старину. Ну, шикарно, просто шикарно. Посмотрите. Все края мы обделали дешевым обналичником из пенопласта. Посмотрите, ну как шикарненько. Здесь мы положили деревянные две дощечки, подкрасили, подшпаклевали. Совершенно незаметно, что они у нас из двух половинок. Здесь у нас пошире обналичник. Плинтус. Пенопластовый плинтус, очень дешевый в магазине. Посмотрите, какая красота. Здесь мы сделали рамочку. Сейчас я зажгу свечи и покажу во всей красе наш каминчик.
Вот такое вот чудо мы с вами отреставрировали. Посмотрите, какая красота необыкновенная. Вот такой вот каминчик вы можете сделать сами. Такая красота у нас получилась. Здесь мы просто сделали дешевый плинтус пенопластовый. Сверху мы положили 2 дощечки, 2 полочки каких-то. Все сделали. Так хочется передать вот саму всю красоту этого камина по-настоящему. Но камера как-то прыгает и не хочет. Может быть, я не умею. Это просто чудо. Теперь мне осталось его только украсить к Новому году. И буду встречать своих детей и внуков. Спасибо дорогим подписчикам, которые вместе со мной реставрировали мой каминчик, которые поддерживают меня. И это вышло мое 5-е видео. Всех с наступающим. Всем пока-пока. Делайте и не бойтесь. И у вас тоже все получится.